Доброе утро всем. Сейчас мы с вами пойдем в гости. В гости мы пойдем к Наське. Я вам кое-что покажу там. И еще я хочу показать, какие у нас здесь розы. Смотрите. А это уже отцветает, но они... Я просто хочу размеры показать этих роз. В мою ладонь, понимаете? Почти ладонь. Получается вот такая белая тоже. Вот красота такая. Это у нас на самом там был ворот на брусчатке. Так мы называем. И еще вот это. Вот. Это Наська, а это ее сын. Его как зовут? Кличка у него была это. Лорд. Да. Буду стараться снимать вам, показывать в дальнейшем, если захотите. По щенка покажу еще. Вот. Ну, вот так. Вот был куплен очередной форест для Линды. У нее опять, да, как и каждый год, появляются проплешины. Вот. И приходится одевать ей, потому что адвокат ей не помогает. Как вы знаете, но он временный, да, как сказать, через 2 месяца опять то же самое. Поэтому, чтобы не мучить собаку, каждый раз приходится вот и покупать форест. Вот. Что про Джесси я вам покажу тоже. У нее, как она хромала на правую ногу, кто знает, я показывал. Этого уже нету, потому что пьет она таблетки. Сейчас покажу. Вот эта таблетка принимает Джесси, глюкозамин. Это для суставов, 8 в 1. Я даю 2 таблетки. Пока. Ну, результат есть. И будем принимать пока не самое, ну, как сказать, месяц. Потом посмотрим. Уже есть подвижки, слава богу. Я надеюсь, что будет все хорошо, ничего не будет. Вот. Каждый день по 2 таблетки она принимает. Здесь гулять.
Покажи ошейник свой. Вот. Ну, здесь была болячка. У нас здесь. У меня палец, осторожно. Мой палец до сих пор еще не зажит. Как, ну, там рана закрылась совсем, но внутри я чувствую, что она не совсем. Когда вот так трогаешь, как будто током бьет. С чем это связано, не знаю. Видимо, там нерв задет просто, поэтому он еще не зажил внутри. Вот, потихоньку. Вот эту часть я даже не чувствую почти что. Она как бы после местной анестезии. Вот. Это и месяц вот так продолжается. Больше месяца, то есть. Посмотрим. Мумия, иди сюда. Мумичка, красавица. Волчок, у тебя такие когти большие, смотри. Надо постричь себе когти, смотрите, какие когти. Маникюр тебе надо сделать. Сейчас я вам еще покажу свои реквизиты. Свой реквизит, который я делал для работы. В общем, я сделал такой реквизит. Приготовил это для игры, для конкурса. Называется, кажется, нащупал. Там есть отверстие, отсюда руку при руку. Там напротив стоит игрок, просовывает руки оттуда. И должен нащупать, что здесь лежит. Можно любой предмет поставить. Вбейте просто в YouTube, кажется, нащупал игра. Там увидите, как это играется. Если кому интересно, посмотрите. Это для работы. Она еще не совсем готовая. Я с ней работал на ходу, да. Мне надо было быстро приготовить, но осталось только канты сюда, мебельные, сделать. И сюда в стекло одевается. Так. Это место для стекла. Я сейчас на базаре, значит, я беру мясо 200 килограмм. Я вчера взял, не хватило. Ну, вчера не было. Сегодня опять надо было приехать на базар. Заказал заранее. Привезли. Вот такая куча. Значит, сегодня мне нужно будет поехать в этот, как его? Ну, мне поступил как бы заказ на перевозку кошки с котятами, значит, с одной передержки на другую. Вот, я согласился, как сказать, обязательно вам покажу. Так, такая кошка здесь. Приехал я забрать ее. Говорят, диковатые, но вроде все нормально обошлось. И у меня еще котята. Вот здесь. Котят веду отдельно, потому чтобы она их не раздавила. Так. Она немного нервничает, такая диковатая. Вот, отвожу сейчас, как бы перевожу их, да, как сказать. Попросили привезти в город кошку с котятами. Там, видимо, передержка будет у кого-то. Эту кошку держали на одной передержке. Она здесь бросается на хозяйку передержки, в общем. Поэтому она ее отдает на другую передержку, где там и места много, и самое. Вот. Я приехал забрать. Я был у собаки, значит, ставил укол, да, вакцинацию делал, но адреналин был сильный, я вам скажу, потому что волкодав был очень серьезный. И, я не знаю, у меня действительно был сильный такой адреналин, потому что собака могла меня покусать. Это было очень, ну как бы я привык, конечно, но иногда страшно.
Не хочется быть покусным, тем более такой собакой. У нас сейчас идет кормежка полным ходом. Значит, вот Бакс, Федя, Бади и ой, нет, Кай. Идем дальше. В кастрюлю нельзя лазить. Лиза, нельзя. Рекс. Это мы убираем. Значит, летом мы это все убираем. Лиза, нельзя. Это будем убирать пока на запас. Опять уйдет. Все останется уже вот так без этого. Потому что лето, чтобы запаха, во-первых, не было. И чтобы еще прохладно было. Кто у нас первый кормится? А? Рекс кормится первый. Лиза тоже. Лиза, ждешь? Лиза ждет. Лиза. Альма, нельзя. На этом наша кормежка заканчивается. Вот. Вам прекрасного настроения и удачи. Пока-пока. Берегите себя. Будьте здоровы.